Janvier 1922. Je pars en voyage hors d'Europe, dans un monde qui me semble totalement étranger. Mais sommes-nous pour autant exclus de ce monde? Non. Je dirais même que tout voyage devrait servir à appréhender l'étrangeté du monde pour apprendre à mieux nous connaître. Mohammad Assad. Janvier 2006. 2 millions de musulmans se rendent en pèlerinage à la Mecque. Une affluence record. En Irak, le pays voisin, les États-Unis continuent leur guerre contre le terrorisme. Au même moment, une vingtaine d'Israéliens sont victimes d'attentats suicides palestiniens. Et en Europe, des extrémistes de droite distribuent des rôtis de porc aux sans-abri et privent les musulmans de nourriture. Janvier 2006. Nous partons en voyage. Avec notre caméra, nous voulons explorer les zones de tension entre l'islam et l'Occident, sur les traces d'un Autrichien qui, 80 ans plus tôt, cherchait déjà à abolir les frontières entre les pays, les cultures et les religions. Leopold Weiss, l'Européen, est parti à la découverte de l'islam. Il est devenu l'ami des souverains arabes. Il a joué un rôle majeur dans la création de l'État du Pakistan. Et il a publié une traduction du Coran qui fait date. Leopold Weiss, le juif, a pris le chemin de la Mecque. Leopold Weiss, plus connu aujourd'hui sous le nom de Mohammad Assad. Ladies and gentlemen, the weather conditions actually a little bit frosty, ground temperature minus 18 degrees Celsius and partly cloudy. And I wish you very pleasant stay in Lvov. Mais notre voyage débute bien loin du désert d'Arabie, là où Leopold Weiss a vu le jour le 2 juillet 1900, dans la partie la plus orientale de l'Empire austro-hongrois. Тут можна знайти до Асада. Музей історії релігії. Раніше він називався Музей атеїзму. Где мусульман видел ислам? Это юдаизм. Он зародился юдеем. Що ви хотіли? Юдаїзм? Ислам. Нет, Это все католическое. А где мусульман видел ислам? Мусульманський? Так, ну идемте. А, мусульманський тут. Іслам. Ви сюди? Das ist Мусульманський. islamische Abteilung. Aha, А то іслам. Так. Тут хрещення. aber der schaut nicht wirklich aus wie Assad. Я думаю, что это Мохаммед. Пророк. Und wenn Assad hier im Museum wäre, in welcher Abteilung sollte er dann sein? Юдаизм, конечно. Он зародился иудеем. И ходил в хедер. Он учился в гимназии еврейской. Он изучал Талмуд. И в каком отделе он в иудаизме? Он был иудеем, напевно. I was originally Jew, but I had no religious inclination as such. But living in a desert and traveling through the desert brings one closer to God. It was the feeling of absolute loneliness facing God.
And the feeling of insignificance in the midst of nature and dependence on one central power. I went to the head of the Muslim community and I told him I want to become a Muslim. What shall I do? He said, it's very simple, give me your hand. And I gave him my hand. He said, repeat after me, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, which I did. Says, you are a Muslim now. Леопольд Вайс або Мухаммед Асад. Асад означает лев. Так. Он только перевел на арабский язык. Ага. Он же называется Леопольд, лев. Лев. А Асад это тоже лев, правильно? Правильно. А фактично ми про Асада нічого з вами не знаємо. І тому сьогодні в цій зимовій студії знаходяться представники різних релігій. У нас сьогодні є і євреї, і мусульмани. Так. Він фактично от єврей, який перейшов мусульманську віру. Каждый порядочный еврей никогда не изменит свою религию, а должен умереть таким, каким он родился. Давайте я запитаюся у Омара Аль-Зубі, бо він він є Так, мусульманин. как От он ви знаете, молодий чоловік. Вы знаете ислам. Значить так, я И в собі исламе дозволю тоже говорити. ничего нет Пане против Яков, человека. секундочку. От, пожалуйста. Здесь не можем определить или приказывать кого-то соблюдать какую-то религию. Это одно. Он старался объединить Запад и Восток, чтобы было между нами взаимопонимание, взаимоуважение, которое на самом деле сейчас в нашем веке, это что нам нужно. Вот проблемы, которые сейчас в мире, потому что, к сожалению, Запад не понимает Востока, и Восток не понимает Запад. От видите, Мухаммед Асад. Прошу. I myself was born as a European. When I was 13 years old, I agreed that Muslims are barbarians and that Islam is a false thing. And so, because I was bred, it was bred into me in my school times from my childhood. It was much later when I started moving about in the Muslim world and coming to know something about Islam that I recognize how false these ideas were. Вот я перепишу это. И мы стараемся так объяснить людям, что ислам так учит добро. И вы своим коллегам объясните так. Не должно быть вражды между Правильно. людьми. Я не представляю себе, чтобы религия была против человека. Ни в коем случае. Только мусульманство. Террористы. Ну, знаете как, я очень понравился, как он думает, Мухаммед Асад. Просто, знаете, этот ислам никогда не был против кого-то. Нет, самая гуманная религия – это иудаизм. Но все... Я думаю, любая религия. Будьте обережні та уважні. От второго перрона отправляется скорый поезд 7 с сообщением Киев-Чоп-Вена. Желаем пассажирам счастливого. До Баківа 22-21.